Итак, для записи снова говорим, я напоминаю, что мы читаем, продолжаем читать стих 26 Радара Сасаданитхи, который называется «Раши и Радха – сущность всего». And once again, I want to say for the recording that we continue to read Shri Radha Rasa Sudanidhi, verse number 26. И если наше знание концептуально, то оно лишь на чувственности. And if our consciousness is stuck in some conceptions, so it means like lack of feelings. Непосредственное знание всегда чувственно. Because genuine knowledge is always filled with emotions, with senses. Это очень-очень и очень важно. And to know this, it is extremely important. Непосредственное знание всегда чувственно. The genuine truth is always sensual. Оно исходит из чувств и воспринимается чувствами. Because this knowledge comes from sensual and goes to this sensual experience. Но здесь нужно понимать, что эти чувства — это внутренняя основа личности. And we should understand that these senses, this sensuality is the essence of ourselves. Не ложного эго, а истинного. And these our senses comes not from our false ego, but from our genuine self. Сознание чувственно. Because the consciousness itself is sensual. Сознание не безжизненно. The consciousness is not lifeless. Сознание исполнено чувств. Consciousness is overwhelmed with senses. И эти чувства полны блаженства. And these feelings are full of bliss. И абсолютная полнота этого блаженства возникает, когда наши чувства воспринимают их источник. And we get the full bliss when our feelings reach their source. И источником наших чувств, наших жизней являются чувства свамини. And the source of our feelings are свамини spirits. Мы экспансии ее чувств. Because we are expansions of her feelings. Это нужно понять. We should understand this very well. Без этого понимания наше знание будет концептуально. Without this important understanding, our knowledge will be just a concept. И лишено чувственности. And this knowledge will be feelingless. Концептуальное знание поможет нам увидеть реальность. And this conceptual knowledge will not help us to understand the reality. Напротив, оно станет нерушимой стеной между нами и реальностью. And moreover, this conceptual knowledge will be like an obstacle, like a big wall between us and the truth. Наша духовная чувственность — это прямой путь. And these our feelings, our spiritual feelings, is the path, our path itself. Потому что если мы чувствуем, то мы видим.
Because if we are able to feel, if we are able to feel, then we can have, then we can understand. Если мы чувствуем, то мы видим. If we feel, then we can see. Если не чувствуем, не видим. If we can't feel, we can't see. Доказательством реальности является именно это, наше видение. And the proof of reality of our experience are these feelings. Видение, наполненное нашими чувствами. When we see, and what we see is filled with feelings. И главным доказательством реальности является именно наши чувства. And the main proof of genuine reality is our own feelings. Наши духовные чувства. Our spiritual feelings. Основа нашей настоящей личности. It's the basement of our true self. Поэтому суть которых Шри Радха. And the essence of which is Шри Радха. Душа, души нашей. It's the soul of our soul. И научиться ощущать ее присутствие всюду, это то, что помогает нам на пути. And it will definitely help us to move in our path to feel her, to feel her. Поэтому мы останавливаемся на этом стихе раз за разом, чтобы найти в своей жизни эти элементы, элементы ее отраженных чувств. And that's why we are stopping at this verse, like not one time, but many times, in order to find herself, her traces in our life. Я снова призываю к действию. And I'm inviting you to do some action again. К активному участию. Please be active and participate. Не бойтесь, здесь вас никто не осудит. Don't be afraid to say something and to share, because no one will judge you. Мы здесь все на пути. Because all of us here, we're like one goal, we are on our way. И доказательством правоты этого пути являются наши чувства. And the proof of the fact that this path is genuine are our own feelings. Обжигающее чувство правды. This very hot, like flame, feeling of truth. Итак, я снова прочту сам стих. Он певучий и очень поэтичный. I want to read again this verse because it's very poetical. It's like music. Very musical. Lavanya Sara, Rasa Sara, Sukhaika Sara, Karunya Sara, Madhuraj Habirupa Sare, Vaidagya Sara, Pratikeli Vilasa Sare, Radhabhide Mama Manokula Sara Sare, Radhabhide Mama Manokula Sara Sare. Мой ум полностью погружен в Шри Радху. My mind is completely absorbed in Shri Radha. И
я снова останавливаюсь здесь, как и в прошлый раз, и позапрошлый раз, потому что у меня ум останавливается. And again, I want to stop here, like previous time and the time before this, because when I read this line, my mind stuck and wonder. Потому что каждый раз находятся новые слова. Because every time some new words comes to me when I read this. Сообразно новому чувству. Because I have every time new feeling, so new words comes. Потому что полное погружение ума означает понимание, что сущности ума являются Шри-Радха. Because when our mind is completely drowned in something, we can understand that the reason of this drowning is Radha herself. Она является сущностью всего. She's the essence of everything. И в том числе сущности моего ума. And she's the essence of my mind also. Есть процесс йоги, а есть процесс, который противоположен этому. There is a process of yoga, and there is a process which is opposite this. Йога — это соединение всего, что мы видим, чувствуем, переживаем с нашим путем и с нашей целью. Yoga means to connect everything we experience and see and feel with our goal. Если мы начинаем разделять, это уже не йога. And when we see everything separated, when we want to divide something, it means that we are not doing yoga. It's not yoga. И религиозный ум всегда разделяет. And very interesting fact that religious mind always divides. Концептуальный ум всегда разделяет. And conceptual mind also divides. А наш путь не концептуальный. And our path is not conceptual. И совсем не религиозный. And our path is not religious also. И об этом Бхагаватам говорит в первых же стихах. And in Bhagavatam, in the first verses, we can read this about this. Отвергает всякую религиозность. Это произведение провозглашает абсолютную истину, которая во имя всеобщего блага отлична от иллюзии. This book rejects all religiosity and proclaims the supreme. Поэтому здесь надо понимать, да хотя бы просто принять это, хотя бы просто попробовать поверить в то, что, в частности, ум, суть ума, сущность ума также связана с целью нашей жизни. And we should believe, at least believe in this, that the essence of our mind is connected with our genuine self. Это легко понять, если понять блаженство, которое мы испытываем, когда созерцаем что-либо в уме. And the proof of this is when we are contemplating on something in our mind, definitely we feel some bliss.
есть объекты созерцания в нашем уме, которые вызывают желание. And there are objects of our meditation in our minds, which causes some bliss. Есть объекты нашего ума, которые от созерцания вызывают отвращение. And there are some objects in our minds, on which we are meditating, on we are thinking of them, and they cause disgust. Есть объекты нашего ума, которые от созерцания вызывают чувство страха. And there are some objects when we are thinking about them, they cause fear. А есть объект, от созерцания которых возникает блаженство. There are objects when we are thinking about them, they cause bliss. Так мы можем обнаружить коренную природу ума. And that's how we can discover the genuine nature of our mind. Мой ум полностью погружен в Шри Радху. My mind is completely absorbed in Шри Радху. Другими словами, это желание ума. Это сокровенное желание ума. In other words, we can say that it is the secret desire of our mind. Мой ум полностью погружен в Шри Радху, который является сущностью изящности. My mind is completely absorbed in Шри Радху, who is the essence of elegance. Сущностью расы. The essence of rasa. Единственной сущностью блаженства. The only essence of bliss. Единственной сущностью сострадания. The essence of compassion. Сущностью всей сладкой лучезарности. The essence of all sweet effulgent. Всех прекрасных форм. And beautiful forms. Всех, сущностью всей искусности. The essence of cleverness. И сущностью эротической игривости. And the essence of amorous playfulness. В прошлый раз мы остановились на сострадании, читая комментарии. Поэтому мы начнем. Last time we stopped speaking about compassion of Radhika, so today we continue from this part of commentary. Поэтому мы продолжим комментарии именно с этого место, на котором мы остановились в прошлый раз. Посредством своей энергии наслаждения Кришна поддерживает преданных. Я прошу прощения, мне нужно найти. Сущность сострадания, да? Угу. Посредством своей энергии наслаждения Кришна поддерживает преданных. Угу. Through his pleasure potency, Krishna maintains the devotees. Это очень важно. It is very important. Посредством своей энергии наслаждения. Through his pleasure potency. Ананда Дас Бабаджи в комментариях
который мы читали ранее, говорил, неоднократно говорил, что это необходимо чувствовать особый род блаженства. And Srila Ananta Das Babaji Maharaj in this commentary, not one time, but many times, he stressed that we should feel some bliss. Ибо без этой пищи, без этой пищи тело высохнет. Because without this food, our body will dry up. Станет безжизненным. And become lifeless. Поэтому чувствовать наслаждение от практики – это не просто нормальное, а это здоровая необходимость. So to experience, to feel bliss because of our practice, it's not something not important, it is essential thing. Это значит, что с нашими чувствами все в порядке. And it means that it is okay, everything is okay with our feelings. И наше сердце постепенно излечивается. And it means that our heart gradually becomes healthy. Итак, Кришна поддерживает преданных энергией наслаждения, и эта энергия Шри Радха. Through his pleasure potency, Krishna maintains the devotees, and that pleasure potency is Sri Radha. Krishna принял настроение и сияние Шри Радхи и не зашел как Гаура. Now Krishna has accepted the luster and mood of Sri Radha and has descended as Gaura. Чтобы благословить обусловленные души века Кали наиболее дорогим даром Рагануга Премы. To bless all the conditioned souls of the age of Kali with the most benevolent gift of Рагануга Прему. Рагануга Премы, которую можно найти только в сокровищнице Никунш Вранжа. That Raganuga Prema, which was hidden in the storehouse of Rajas and Kunjas. Мы уже говорили, насколько это редко. We already have discussed how rare it is, this gift. Мы уже говорили, что эта тема не может иметь абсолютной популярности. And we have already discussed that this topic definitely will not be very, very popular. И Бхагаватам не случайно говорит, что это, что читать об этих лилах в Никунже опасно. And it is not like occasionally accidentally, Bhagavatam is stated that to read about Nikunja Lilas, it's dangerous. Да, это опасно для всех, кроме Манджари. Because it's really very dangerous for everyone except Manjaris. Если эти лилы читают Манджари, то их материальная кама успокаивается. When Manjaris, they are reading about Nikunja Lilas, their material karma calms down. А духовное возрастает. And the spiritual karma rises up. Всем остальным слушать эти лилы запрещено. And for other persons, it's forbidden to read about these lilas. Ибо это не развивает их духовную сущность. Because it doesn't develop their spiritual self.
Я бы хотел заострить на этом внимание. So I want to stress this point now. На этом даре, который пришел дать Махапрабху. I want to deliberate more on this gift, чтобы ему не чтобы Махапрабху не приписывали слишком широкого спектра намерений. Because we need to know that Mahaprabhu, he didn't give like very vast, he didn't have this very, how to say, vast, many things he wanted to give to like, to anyone. Yes, I don't know. Тяжело мне это принести было. Что он хотел вкусить Кришна? Что хотел вкусить Кришна? What he wanted to relish, what Krishna wanted to relish. И он не просто вкушал, он вкушал и счастье, которое переполняло его от этого вкушения, он дарил всем остальным. And when he tasted this, all these things, the happiness, which was the cause of this process of tasting, this happiness he was distributing to all. Он не пришел наслаждаться широким спектром Враджа-бхакти. And he didn't come to relish all the tastes of all Vraja Bhakti. И не давал широкого спектра Vraja Bhakti. And so he didn't distribute all the this vast particles of Vraja Bhakti's tastes. Потому что сам практиковал только один вид Vraja Bhakti. Because himself he practiced only one type of Vraja Bhakti. И передавал именно этот вкус. And thus he distributed only one taste. Потому что был полностью захвачен именно этим свойством. Because himself he was totally captured by only one type. Возможностью и способностью служить Шримати. He was completely captured by the ability of and chance to serve Radhika. И здесь мы снова читаем об этом, что он пришел благословить обусловленные души Викакали наиболее дорогим даром Рагануга Премы, который можно найти в сокровищнице Никунч Враджа. And here again we read about Gaura's gift, yes? Gaura to bless all the conditioned souls of the age of Kali with the most benevolent gift of Raganuga Prema, which was hidden in the storehouse of Vrajas Nipunjas. Поэтому Шри Радика является квинтэссенцией сострадания. And Shri Radhika is the quintessence of compassion indeed. Здесь мы понимаем, что под состраданием подразумевается именно это, принесение этого дара. And what means the compassion of Radhika? Here we can understand that this Radhika's compassion is this Gaura's gift itself. Ведь мы являемся объектами ее сострадания. And all of us, we are the objects of her compassion. Мы являемся объектами ее сострадания. All of us, we are the objects of her compassion. Прямо сейчас. Just right now, in this moment.
она дарит нам самое сокровенное, что есть у нее. She is giving to us the most secret, what she has. И в этом проявляется ее сострадание. And this is her compassion. Шри Радха также является квинтэссенцией сладких, прекрасных форм. Шри Радха is also the quintessence of sweet, beautiful forms. Мы можем, если мы будем обозревать свою жизнь, то мы вспомним множество моментов, когда наше сознание было захвачено какими-то формами. We can remember when in our life our consciousness was captured by someone's beautiful forms. Форм, от которых мы не могли оторвать своих глаз. That forms that we could not take our eyes from these forms. Формы, которые вызывали у нас естественное состояние восхищение. That forms that made us feel some admiration or delight. И мы могли созерцать их легко. So that we was able to contemplate on them like very easily and naturally. И нам легко помнить то, что вызывает восхищение. Because it's very easy to remember something which is worth of admiration. Нам легко помнить сладкие, прекрасные формы. For us it's very easy to remember some sweet forms. Когда мы видим каких-то диковинных птиц, у нас естественным образом возникает восхищение. When we see some rare birds, some rare beautiful birds, like itself, some feeling of admiration comes. Какие-то диковинные цветы могут вызывать в нас это состояние восхищения. And when we can see some beautiful and rare flowers also, admiration comes itself naturally. Нам легко помнить красивое. It's very easy for us to remember something beautiful. И нам приятно помнить это красивое. And it's a delight for us to remember again and again something beautiful. Слово чхади означает цвет, сияние или красота. The word chhabi means color, luster or beauty. То есть нас иногда прельщает какой-то необыкновенный цвет. Sometimes we are attracted by some interesting color. Какое-то удивительное сияние. We are attracted by some unusual luster. Или красота. Or beauty. Но красота — это субъективное чувство. But beauty for everyone is different. То есть чувство красоты — это наше субъективное чувство. For each and every of us, beauty is different. It's связанное с нашим пониманием гармонии. It's very subjective because it's connected with our own feeling of harmony. Связанное с нашей вечностью. It is connected with our own eternity. То есть в нашей восторженности содержится наша вечность. It means that in
that delight, we can see the connection with our own eternity. И суть этой вечности — Шри Радха. And the essence of this eternity is Шри Радха. Шри Рупа Госвами пишет в Уджхвалани Ламане: естественная красота или изящность девушки, выглядящей прекрасной, как и без украшения, так и украшенной, называется Рупа. Шри Рупа Госвами writes in Уджхвалани Ламане: the natural beauty or elegance of a girl who looks as beautiful without ornaments as when she is ornamented is called Rupa. Другими словами, это такая форма, которая, будучи и украшенной, и неукрашенной, равно притягивает наши взоры. It means that this beauty of a girl equally attractive when she's whether she is ornamented or not. Видак Матхаве сказано. Шри Кришна говорит. In Vidagda Madhava, Krishna said. О, Радха, узоры из мозга на твоем лбу повторяют красоту твоих вьющихся локонов. О, Радха, the mask pictures on your forehead repeat the beauty of your curly locks. Когда слово объект или предполагает повтор в санскритской истории или книге, это считается ошибкой, называется пунар укти доша. И ученые или учителя обводят это красной ручкой, указывая на ошибку. When a word, subject, or sentence is repeated in a Sanskrit story or book, it is considered to be fault, named Punar Yukti Dosha. And the scholars or teachers encircle it with a red pen to indicate the fault. Это к вышесказанному. Это повторение рисунка. So it is about this picture, yes, mask picture on the forehead. Мы можем понимать, что здесь говорится о рисунке на лбу, который повторяет рисунок ее вьющихся волос. Here it is described how this mask picture repeat the beauty of her curls. Подобным образом вьющиеся локоны Радхи окаймляют ее узоры из мозга. And in the same way, Radhika's curly locks encircle her mask decorations. То есть они одинаковые. It means that they are same. Чтобы показать, что нет более нужды в подобных черных украшениях на ее лбу. To show that there is no more need for any more such bumblebee black beauty on her forehead. То есть достаточно вьющихся волос. So she has her own curly black locks and no need of any pictures to beautify more. Синие лотосы, украшающие твои уши, бесполезны в свете естественной красоты твоих глаз. And the blue lotus flowers that decorate your ears have become useless in the light of the natural beauty of your blue eyes. Глаза Радхи такие же синие и гораздо более прекрасны, чем даже благоприятные синие лотосы Индибара. Радхика's eyes are also blue, but more beautifully than even the famous blue Indivara lotus flowers.
И сияние твоей нежной улыбки разрушает красоту твоего жемчужного ожерелья. And the splendor of your slight smile grinds the beauty of your pearl necklace. Это, я напоминаю, что все это говорит Кришна, обращаясь к Радхике. I want to remind you that these are Krishna's words when he is saying it to Radhika. О, Радха, есть ли нужда накладывать все эти украшения на себя, когда твое тело и так уже украшено наилучшим образом? He's saying, О, Радха, what is the use of putting on all these decorations on you when your limbs are already so splendidly beautiful? В этом стихе Шрила Рупа Госвами описывает Абхи Рупа Тарадхи, что значит, что сияние Шри Радхи столь изумительно, что все объекты сравнения с ним достигают сарупхи, такой же трансцендентной формы. In this verse, Shri Rupa Goswami describes Shri Radha's Abhirupata, which means that Shri Radha's luster is so wonderful that all objects of comparison to it attain sarupya, the same transcendental form with it. Это удивительно. It is amazing. Если говорить об украшениях, то есть украшения достигают это украшения, которые должны делать Радхику еще красивее, на самом деле достигают сарупи в соприкосновении с ее телом. It's astonishing how ornaments, which meant to make her more beauty, how they attain this sarupya with her oneness. Не требующим никакого украшения. So it means that she doesn't need any ornamentations. Являющаяся высшим украшением всего. Because she is herself the topmost ornament of everything. Ее форма неподражаема. Her form is unrivaled. Ее невозможно ни с чем сравнить. You cannot compare her with anything. Есть также и другое сладкое значение формы Мадхура Чхади Рупа Сари, превосходящее предыдущее. There is a second sweet meaning to the phrase Madhura Chadi Rupa Sara, transcending the primary one. Нет ничего слаще в мире, чем любовь. There is nothing as sweet in the whole world as love. И эта сладкая любовь постоянно истекает из сияния и прекрасной трансцендентной формы Шри Радхи. Yeah. And that sweet love constantly gushes from Radha's lustrous and beautiful transcendental form. Нет людей, которые не любили бы. Не существует yes. таких людей. You cannot find anyone who didn't fell in love. Каждый человек в большей или меньшей степени соприкасался с этим чувством. Because every person more or less got in touch with this feeling. И мы, погружаясь в историю своей жизни, можем обнаружить это чувство в себе. And if we can remember our own life story, for sure we can find this feeling there. И источником этого чувства является красота Шримати. And the source of this feeling is Shrimati's beauty. Ее сияние. Her luster. Источником этого нашего чувства, которое
нас посещала и посещает, является ее сиянием. And can you imagine this sweet feeling of love that we, all of us, experienced and maybe now experiencing in our life? It is the source is her beauty. Сияние прекрасной трансцендентной формы. Her luster, the luster of her beautiful transcendental form. Любой, кто столкнется с этой формой Шри Радхи, будет благословлен премой без всяких затруднений. Anyone who encounters this form of Shri Radha will be blessed with prema without further endeavor. И здесь мы должны остановиться. And here I want us to stop. Нужно понимать, что такое према. Here I want to clear out what prema is. Как прему ощущает Манджари? How Manjaris are experiencing prema? Как они ощущают Кришна прему? How they experience Krishna prema? Это очень, очень и очень важно. It is very, very, very important. Према — это чувство свамини. Према is свамини's feeling. И Манджари понимает, что это чувство, которое пылает в них, не их чувство. And Manjaris, they are fully aware that this feeling, which is like a flame in their hearts, are not actually their feeling. Они проживают его остроту. They experience the fullness of this feeling. Но проживают эту остроту без присвоения. But they experience it fully, but without feeling of minus with this feeling. Это основная ошибка всех ищущих прему. And it's very important to know that it is the main fault of everyone who is trying to find prema. Присвоение премы. Because they want to make this prema like theirs. И вследствие этого они не испытывают ее. And when they say like prema is mine, so they cannot feel prema. Према — это чувство свамини. Because prema is only Radha's feeling. И Манджари ощущает это в себе, понимая, что это ее чувство. And Manjaris, fully feeling prema in their hearts, they clearly they understand that it is Radhika's feeling, not theirs. Еще раз говорю, что они не присваивают это чувство себе, но испытывают его в полной мере. I want to stress on the point that although Manjaris, they experience fully this prema feeling, but they don't think that this feeling is theirs. They understand that this feeling is Radhika's. По этому чувству можно понять, насколько ты близок к Шримати. And you can judge yourself how close you are to Swamini. Те, кто отвергают те, кто отвергает Мохана, находятся в заблуждении. Those who reject Mohana, they are in complete bewilderment. Потому что Мохан — это жизнь Свамини. Because Mohan is the very life of Swamini. И чем мы ближе к Свамини, тем мы больше ощущаем ее чувства.
And when we approach the Swamini, as close we are to her, as better we can feel her feelings towards Mohana. Чем ближе мы к Свамини, тем острее мы ощущаем ее чувства. More close we are to Swamini, more better we feel her feelings towards him. Но ощущаем не как свои чувства. But we know that these are not our feelings towards him. А как ее чувства. These are her feelings towards her lover. Будто бы ее сердце бьется в нашей груди. It's like her heart is beating in our chests. Ибо наши чувства связаны с ее формой. Because our feelings are fully connected with her form. Наше желание — это желание соприкосновения с ее формой. And our only desire to be in touch with her form. Но чем больше мы соприкасаемся с ее чувственностью, тем больше в нас появляется этого отраженного состояния. And the more we get in touch with her feelings and senses, the more we can feel these reflected feelings in ourselves. Према — это собственность Шри Матери. Према — it is... Радика owns према fully. Кришна према — это собственность ее чувств. Кришна према — it's Radhika's property of her feelings. Иного способа почувствовать, что такое Кришна према, у нас нет. And there isn't other way to feel and to know what Krishna prema is. Ни у кого нет. There is no person who can do in other way. Это невозможно. It's impossible. Без Радхики почувствовать Кришна прему невозможно. We cannot feel Krishna prema without Radhika is completely impossible. Это концептуальный самообман. Otherwise, it's illusion due to this conceptual understanding. К сожалению, к которому очень пристрастны очень многие. And unfortunately, many, many devotees there in this illusion. Я думал, сегодня мы дойдем до конца комментарии. Но, похоже, мы остановимся на искусности и перейдем к обсуждению к вашим чувствам, к вашим вопросам, к вашим примерам из вашей жизни. I saw that today we will finish this commentary. But I think we should stop here on the dexterity of Radhika. And now I'm inviting you to share your thoughts and maybe you can remember something from your life. Please feel free to speak on this topic. Пожалуйста. Можно мне поделиться? Да, да. Я, поскольку вас так долго не видела, я так соскучилась, потому что не могла присутствовать на зумах и смотрела их потом в записи, но все равно не хватало прям личного такого вот, что у нас происходит, когда все вместе. Я можно вот просто мысли, которые в связи с тем, что вы последнее сказали, меня это просто, как сказать, осветили ваши слова изнутри, как-то меня это просияло. Действительно, то, что, знаете, иногда вот невыраженное внутри живет,
Вот, и когда кто-то это выражает словами, это подсвечивается внутри и вот как-то сияет. Мама! Секундочку. Говинда Махини, ask. Express her feelings because she thought I was in travel, I missing you so much, and now I last words of Damodar Prabhu enlightened my some feelings, experience. What I now I want to share with you. Прощение. Вот как я, да, вот на протяжении своего небольшого пути в Бхакти этих 13 лет я действительно сталкивалась и внутри себя, и снаружи, общаясь с бхактами, с этим абсолютно разным пониманием понятия Кришна-према, да, нашей цели, отношения к этому, да, как... И я помню эти чувства, которые абсолютно не подкрепленные какими-то, как сказать, концептуальными вещами, просто внутри рождались. Я вспомнила, как мои подруги говорили, что... обнимали Мурти, там что-то такое, им удалось пробраться на колесницу Джаганатхи, что-то такое было, вот. И они так гордились, что они обняли Джаганатха. И я помню, впервые я так задумалась, как бы обнять Кришну, как бы как, то есть зачем, как это так, то есть Радика, почему, как, ну то есть вот такие первые, наверное, мои ну вот, я впервые задумалась о том, да, как бы как мы проживаем эти, то есть чей Кришна на самом деле, куда мы стремимся, потому что все, кто приходит, конечно, на первое место всем ставят Кришну, или, как правило, он выходит, да, что наша цель, вот, да, ну, в общем. И то, что вы сейчас сказали, да, что невозможно испытать прему иначе как только через Радику, это прекрасная... аналогия с тем, что ее сердце должно биться у нас, да, это удивительно для меня, это какой-то вот такой просто что-то внутри просияло. I want to translate this. I want just to share some because I missed you so much, our life interaction. So now I feel an urge to speak to you, to all of you, our Sangha. And I remembered how on my way of Krishna consciousness, it's like 13 years, and I met different devotees and my friends and myself, like on this path, this development. And I remember how many, many times ago, like, I don't know, 10 years, when I lived in Vrindavan, how my friends, they shared with me like, oh, we're so lucky. At night, we had a chance to embrace Jagannatha. They were in Puri together with like two of my friends, girls, and they said to me like, it was a great chance, and we were so glad and so happy to embrace Jagannatha. And I remember how first time I thought that. Why I should be so happy to embrace Krishna? And for me, it was the first time I started to contemplate who is Krishna for me and what relations I want to have with him and with Radhika. And when they shared, I felt like without reading anything and without any concepts, I just felt that it's not fair, it's not good to embrace Krishna. Я просто тогда задумалась, что ну как-то это не очень хорошо обнимать Кришну. Ну лично для меня я бы не хотела, честно. Они были в таком восторге, и вот это первый раз, вот 10 лет назад, когда я вот что-то почувствовала, какую-то вот эту самбандху, которую тогда Гурудев положил, как-то она даже без чтения книг, да, все это вокруг было пропитано Кришной, в принципе, ну вот в нашей среде тогда. Но тогда я почувствовала, что я бы не хотела Джаганатху обнять, точно, если бы даже такая возможность представилась. Рада. Красивая картина. Mm.
Да, я помню много таких историй. Распространенное заблуждение. Очень. I remember many stories like this, and this misconception is very, very common among bhaktas. Потому что нет дикши. Because they have no diksha. Есть иллюзия в духовной жизни, но не духовная жизнь. And there is an illusion of spiritual life, but there is no spiritual life. There is no true spiritual life. Кто еще хочет поделиться? Поделиться чем угодно, любыми чувствами. I want to invite you, please share what you have on your heart. Please feel free to share your thoughts, any thoughts. Maybe Suniti Didi and Gaura Sundara Prabhu, they are not so often here in Russian Zoom. I can see Gaura. Rade, Rade. Nice to meet all of you. Rade, Rade. Nice to meet you. Spirit souls. Rade, Rade, Gaura. So, yes, it's so beautiful, this verse. What you read. And actually, for me, it's like a manual to use my mind. Для меня этот стих это как это называется, инструкция по использованию моего ума. So here he says that my mind is completely absorbed in Sri Radha. Здесь написано, что мой ум полностью погружен в Шри Радху. And this is the proper use of the mind. И 100% это самое лучшее, что можно сделать с умом. So the mind is like a tool to us. И ум для нас это как инструмент. We can use properly. Который мы можем использовать правильно. And how to use is described in this verse. И в этом стихе описано, как его правильно использовать. But first, before we use this mind, но перед тем, как использовать наш ум, we have to be sure which mind. Мы должны убедиться, чей это ум. No, which mind? Is it my mind connected with the false ego to my material body? Вернее, он говорит, какой из умов я хочу использовать. Или это ум, связанный с моим материальным телом? Or is it my mind, what is completely free from this material identification. Либо это ум полностью свободный от материального самоотождествления. If my mind is under control of false ego, если мой ум находится под руководством ложного эго, it's better not to read this verse. Тогда лучше не читать этот стих. Because then if I read about the essence of erotic playfulness, for example. Потому что если, к примеру, я начну читать, что радика — это квинтэссенция этого эротического воплощения, then it is only a big obstacle. Тогда просто я столкнусь с большими препятствиями. But if my mind is fully under control of my real ego,
as a manjari. Но если мой ум находится под контролем моего истинного эго, манджари, then we can read this manual. Тогда мы можем читать эту инструкцию. As we do in this assembly of manjaris. Так же, как мы сейчас это делаем в нашем собрании манджари. And then we can read this verse again and again. Тогда мы сможем читать этот стих снова и снова. And we can say, my mind is completely absorbed in Shri Radha. И только тогда мы сможем честно сказать, да, прочитать эту фразу, что мой ум полностью погружен в Радху. And with the eyes of a manjari, we say. И через глаза манджари мы сможем with сказать. With spiritual senses, then we can say, she, who is the essence of elegance. И тогда, глядя глазами манджари и чувствами манджари, мы сможем прочитать эту строчку и почувствовать, что радика — это суть изящества. She who is the essence of rasa. Она, кто является сутью расы. And you can imagine now with this mind of a manjari to see her elegance, to see this rasa, to see this bliss, the compassion, this sweet effulgence, beautiful form, her cleverness, and even her erotic playfulness with the eyes of manjari. Тогда только, находясь в настроении манджари и глазами манджари, мы сможем по-настоящему увидеть радику, которая является и сущностью расы, и единственной сущностью блаженства, и сущностью сострадания, и всей сладкой, всего сладостного сияния ее прекрасной формы, и сущностью ее разумности, и даже сущностью ее эротической игривости. Then our imagination is so beautiful, and this mind is free from all false identifications. Только в этом случае наше воображение будет рисовать эти прекрасные картины, если мы разотождествимся с ложным и будем находиться в истинном. So we can see our Swamini with these eyes. И тогда только мы сможем увидеть нашу Свамини этими глазами. And then we become very useful to her. И тогда мы сможем ей по-настоящему пригодиться. In that moment we are observed as manjari, we can serve. Потому что только тогда мы сможем служить, когда мы погружены в настроение манджари. In that moment our service starts. И только тогда начнется наше служение. It's so beautiful, it fills our heart, because we can see our Swamini in with the use of this mind. И только тогда наше сердце станет наполняться, когда мы сможем ощутить чувство манджари. Иначе какой смысл в этом уме? This is the beauty of the mind who is completely absorbed in Shri Radhe. И такова красота ума, который полностью погружен в Shri Radhe. So, this verse is very beautiful. Thank you, Damodar and Govinda Mohini, that you choose this verse. Спасибо, что выбрали этот стих. Can I hug you? You both. Because really, I missed you so much. Yon Suniti.
Thank you. Я искупался в чистоте этого, этих картин, этих эмоций. I feel like I get a bath in this pure and beautiful, sweet images. Mm. This is the mind. Таков ум. Раби, можно я два слова скажу? Конечно, родной. Рада, Роман. Мы дандаваты всем. Очень рад всех видеть. Я хотел сказать, према — это вкус отношений. I want to share, I want to say something. I want to say that према — it is the flavor of relationships. Если нет отношений, то говорить о преме невозможно. If there is no relationship, that you cannot speak of prema. В линии Рупы Госвами мы понимаем, что мы должны стать частью лилы Рады и Мохана. If we are in the line of Шрила Рупа Госвами, we need to accept the fact that we should be a part of lila of Radha Mohan. Это в продолжении того, что говорил Дамодар Прабху, что наша према — это према Шримати Радики, это наше чувство, наше видение их отношений, их огня премы. I want to continue that idea, what Дамодар has told now, that we should be like container that contains their feelings and their flame and fire of their love. И для Манджари нет, в принципе, просто другого варианта. And for Manjari, there is no other way to experience this. И для нас понимание, чувствование чувств Рады и Мохана, в этом есть наше счастье. And the only happiness for us is to feel the mutual feelings and love of Radha and Mohan. Когда капельки нектара этого чувствования проникают в наше сердце, дают нам это понимание, мы становимся счастливыми. And we become happy only when these drops, very sweet nectarian drops of their relationships, they are dripping in our hearts, and they are the cause of our great happiness. Это глубочайший нектар, чувствовать себя частью их любви. And for us, it is the main delight, the greatest delight, to feel us as a part of their love. И служить этой любви, этой их любви. And to serve their love. Ради, ради, это то, что я хотел сказать. Ради, ради. All I wanted to share with you. Гаураваниджи, maybe you can share. I also, I'm missing you. Actually, I also missed you all. Я на самом деле тоже, по-моему, всем соскучился. I had to do so many things, so I wasn't able to take part, although I like this Russian sharing very much. Я не мог присутствовать на русских зумах, хотя мне очень нравятся ваши зумы, но вот у меня по утрам дела были. Because it's full of emotions. Потому что ваши зумы наполнены эмоциями.
Especially Damodar is very much in emotions. Особенно Дамодар, он полон эмоций. Actually, I just remembered there is in Brahma Samputta there is a statement because we were talking about Brahma. So what Radharani is telling about Brahma, her Brahma. И мне сейчас вспомнились слова из Брахма Сампут, потому что там описывается Брахма полностью, и там Радхика сама говорит о своей Брахме. And if you like, I would just read two sentences she is telling about her Brahma. Если вы хотите, я могу прочитать пару предложений, где Радхика сама говорит о своей Брахме. Конечно. Of course, we're eager. So, Vrishabhanu Nandani Uvaja. Oh, my friend, if you desire to hear about my Brahma, then listen. Vrishabhanu Nandini сказала, о, моя подруга, если ты хочешь услышать о моей Брахме, тогда слушай. Anyone who says this is the extent of Brahma, this is Brahma, this is the nature of Brahma, or this is not the nature of Brahma, knows nothing about Brahma. Тот, кто говорит, что Према имеет вот такой предел. Према такая или према другая. Это значит, что эта личность ничего не знает о преме. Even if they have studied the Vedas and all other scriptures. Даже если эта личность выучила все Веды и все другие священные писания. Radharani is talking to Krishna, who is actually disguised as this heavenly damsel. Если вы помните, то Према Сампут — это где Радхика беседует с Кришной, который переоделся в полубогиню. And she's telling, "Oh, Sakhi, suppose someone wants to grasp the nature of Brahma and tries to explain it to another, even though he has no realization of it himself." И Радика говорит этому переодетому Кришне, о Саки, очень многие пытаются ухватить понятие према, что такое према, и они пытаются другим рассказывать, даже если сами они не имеют ни малейшего понятия, что это. In that case, he who tries to explain it is cheating. И в этом случае тот, кто пытается говорить о преме, он просто обманывает. And any realization resulting from those words is simply a fraud. Sorry, what is fraud? It's useless. Could you please repeat then? Yes. In that case, he who tries to explain it is cheating, and any realization resulting from those words is simply a fraud. И тогда тот, кто пытается объяснить прему, не имея чувств, он просто обманывает, и тогда мы не можем получить никаких реализаций от этого, и все это будет бесполезно. Према is the most excellent of topics. Према — это самое возвышенное из всех. And it cannot be described in words. И в слова ее не облечь, эту самую возвышенность. It disappears upon being analyzed and becomes... попытаться проанализировать, то она исчезнет.
and becomes even more concealed when it is not. И она, если пытаться ее проанализировать, она себя еще будет больше скрывать. Again, it disappears upon being analyzed and becomes even more concealed when it is not. Sorry, but I think I cannot get the clue. Can you explain in your words, Gaurav Anija, the second part? So actually, it disappears when you want to analyze it. Она исчезнет, если вы попытаетесь ее проанализировать. But it is even more hidden when it is not. Но если вы не будете анализировать, она вообще тогда будет спрятана. Окей, okay, I got it. So this is what Radharani is saying about Prema. Это то, что сама Радхарани говорит о своей преме. These are the two verses 51 and 52 in Prema Samput. Это 51 и 52 стих. Gauravaniji, I have a question. So what to do if we try to analyze, it's like vanishes, but if not, that the prema is hidden. What to do? Could you say to us? This is actually showing that only with a completely pure heart, not with the mind, not with analyzation, just with a very pure, simple heart, you can step into prema. Я спросила, что же тогда делать? Как, да, Радика сказала, что если прему обсуждать, то она исчезает, да, от любых вот этих ментальных обсуждений, попыток разложить ее. Но если ее вообще... да, не обсуждать, то она и так останется скрытой. Что же тогда делать? И Гауравани же, он говорит, что путь к преме, он лежит не через ментальные наши концепции, а через чистое сердце. As soon as our intelligence tries to understand prema, it will vanish. Если мы ментально, нашим разумом попытаемся понять, что же такое према, она будет ускользать, она будет исчезнуть. And this is actually a wonderful thing. И это такой феномен, очень интересный, удивительный. In this way, we can distinguish who is a kyani and who is a bhakti. И потому как человек к этой теме относится, мы можем понять, он гьяни или он бхакта. A bhakta is always in the feeling, not in the mind. Бхакта всегда находится в чувствах, а не в уме. It's like we have to know what is the nature of the mind. Должны знать, какова природа ума. But in the end we have to leave the mind. В конце нам нужно оставить ум. We have to leave the level of the mind completely. Мы полностью должны сойти с платформы ума. But first we have to understand what it is. Но сначала нам нужно понять, что такое ум. A second example is we have to understand who is God. Мы должны понять, кто есть Бог. But then we have to leave all this God behind us, this God consciousness. А затем мы должны полностью оставить это сознание Бога. I think in this way we can understand that if we just cannot let us fall into prema, just let us fall. And then we will never get it. Если мы не упадем в прему, то мы просто упадем. Никогда не достигнем ее. Because how you can understand love even on the material platform?
Потому что даже на материальной платформе невозможно понять, что такое любовь. It cannot be analyzed. Why you love me? Мы не можем проанализировать, почему мы любим. What to speak of Radharani's love, which is so wonderful, pure, unspotted. It's the most excellent love which is existing. Что уж, если материальную любовь, да, нельзя никак проанализировать, что уж говорить о наивысшей, самой сладкой, самой чистой и самой сути любви, радхики. How the mind could grab that? Как же ум может это постичь, наивысшее? Impossible. Это невозможно. Only the spiritual heart is able. Только духовным сердцем можно это сделать. That's why we have to understand it from Sita Deha. Поэтому мы должны понять эту тему через нашу Ситха Деху. So we have to let us fall into that form. И для этого мы должны обрести эту форму. Because even that form cannot be understood. Но даже эта форма не может быть понята. The only connection is the feeling. И единственная связь — это только через чувства. So I wanted to share that actually, because Radharani is telling us. Я хотела этим поделиться сегодня, потому что сама Радхарани нам говорит. And I like these verses very much. Мне очень-очень нравится этот стих. Спасибо, Гаураваи. Я так скучал. I missed you so much. Thank you, Гаураваи. Погрузил меня в поток немысли. You immersed me in some process of lack of thinking. Like unthinking at all. Если у кого-нибудь еще какие-то дополнения, потому что мы уже должны заканчивать, но если у кого-то есть срочные дополнения какие-то. Можно я два слова добавлю? Да? Давай. Я хотел еще раз проговорить, констатировать тот факт, что сама према становится ощутимой в нашем сердце только благодаря общению с Расика Вайшнавом, для которого это является реальностью, в которой он участвует, и его чувства перетекают в наши чувства и становятся нам доступными. And I want to stress again the point, the very important point, that it's very essential to be in touch with Rasika Vaishnava's heart and mind, because only due to this his feelings can come to us. Нет другого пути получить это сокровище в своем сердце, нежели чем как милостью Расика Вайшнава. And there is no other way how to get this supreme treasure, but only through the mercy and connection with Расика Вайшнава. Раде, раде. Да, и возвращаясь в дополнение к тому, что ты говоришь, в стихе, в комментарии как раз говорится об этом.
это проявление сострадания Шримати. And to confirm what you have said in the commentary below, we will read how this is the form, one form of compassion, Радика. Ее чувство сострадания. Her feeling of compassion. Ее сладкого чувства сострадания. Her very sweet feeling of deep compassion. Которая проявляется как милость. Расика. And this compassion is Расика's mercy. И каждый раз, когда проявляется милость Расики, мы должны понимать, что даже не понимать, ощущать ее присутствие. Every time we get the mercy of Расика Вайшнава, we should feel that it is Radhika herself mercy. Прикосновение ее милости. It is the touch of her compassion. Radhe Radhe. Radhe Radhe. I actually wanted to share the commentary of Srila Narayan Maharaj on that topic, if you like. Я хотел. Ну, похоже, у нее завис интернет. Говорование Джей, we have little time. She is returned. Слышно? Сейчас слышно, да. Ага, прошу прощения, да, это замерзло, интернет замерз. Гауравани же хочет поделиться небольшим комментарием Шрилы Нараяна Махараджа. Because when we talk about Rasika Vaishnavas, then we should, I think, enjoy that statement of him. Потому что если мы имеем дело с Расика Вайшнавом, то мы не можем не восхищаться его высказыванием. The nature of Brahma cannot be explained in words. Природу Брахмы нельзя описать словами. Indeed, Brahma will not manifest in one's heart as long as one has a mind with which to deliberate upon it. Более того, Брахма не проявится в сердце того человека, над кем властвует, пока ум, который желает все, да, все обдумывать. One who deliberates upon the nature of Brahma remains unqualified for it. Тот, кто размышляет при помощи ума о Брахме, остается неквалифицированным к ней. Even if that is his sole subject of deliberation. Даже если для этого человека это единственное, о чем он вообще думает, размышляет. Brahma is completely beyond all else. Брахма находится за пределами всего. It is svasamvedya. Она svasamvedya. Meaning, it can only be experienced by itself. Она лишь самопостижением достигается, сама себя постигает. Brahma will not manifest in one's heart as any inclination other than to make the beloved completely happy. Brahma не проявится в сердце, пока в этом сердце не останется только единственное желание сделать возлюбленного счастливым. Brahma is nothing other than being fully absorbed in meditating on what makes the beloved happy. Према занята лишь одним. Она всегда размышляет только об одном. Как сделать моего возлюбленного счастливым? Will my beloved become happy by my doing this? Будет ли мой возлюбленный доволен, если я сделаю так?
In such a condition, no other consideration can be present. И в таком настроении нет никаких других мыслей. One who merrily deliberates upon Brahma cannot realize it. А те, кто просто рассуждают о природе премии, они никогда не смогут ее осознать. And upon attaining Brahma, nothing else is perceived. Could you say in other words, please? So if you get it, you will not see, hear, listen to anything else. It's just anything else is gone. И когда вы ее получите, то вы ни о чем больше не захотите слушать и слышать. All scriptures may be realized through deliberation, but not Brahma. Все писания можно постичь путем умствования, да, но не прему. Прему невозможно. So this is an invitation also by Narayana Maharaj. И таково объяснение Шрилы Нараяны Госвами. Just let your heart fall into Radharani's hand. Просто позвольте своему сердцу упасть в ладони Радхарани. Дамодар Джей. Да. Я тоже хочу пару слов сказать. Давай. Только что Гауравани сказал, что если пытаться анализировать, говорить о преме, так према не постигается. Вот. Но с другой стороны, то есть они как бы нельзя сказать. Но в то же самое время они, те, кто имеют прему, не могут о ней не говорить. Они только и говорят. Have said that we cannot say something about prema, but on the other hand, those who got prema, they cannot say and think some other than prema. И Гауравани произнес ключевую фразу: расика вайшнавы, те, кто наслаждаются этим. But the main point in Гауравани's speech was like it was about rasikas, those who relish this. По-другому еще их называют кавираджи, лучшие из поэтов. And the other name for these rasikas are kavirajas, the best of poets. Потому что поэзия и песни — это то, что лучше всего выражает чувства. Because only poetry and songs are the best way to express our emotions. Мадхавачарья сказал, что он, описывая Вайкунху, описывает романтическую жизнь на Вайкунхе, а потом объясняет, почему он это сделал. Он говорит, что без романтики в поэзии, поэзия не будет романтикой. То есть без романтического писания в поэзии, поэзия не будет великой, потому что это самое сильное чувство. Мадхвачарья, he described the life in Vaikuntha. He described some romantic things about this, and he has explained that if poetry will have no this romantic descriptions and this topic, otherwise this poetry cannot be great. Because it's the greatest feelings. И мы столь удачливы, что есть Кавирадж Госвами, Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами, Рупа Госвами, Рагунат Госвами. Они описывают высочайшую, чистейшую любовь Рады и Кришны, и тем самым привлекают сердца всех. And we are so lucky that we have so many Rasikacharyas, and they are attracting our hearts by describing these beautiful things to us. Как, например, Према Сампут, который упомянул, из которой прочел Гауравани. Я ее столько раз слышал, и когда слушал, я просто таял, я не мог понимать, почему, когда я ее слушаю, я просто полностью улетаю туда.
So many times I have heard Prema Samput, and every time I felt that I was completely blown away by all these topics and feelings, and I didn't understand why. Рады, рады. Рады, рады. Мы тебя уже должны отпускать на служение. Да, да, я должен идти просад раздать. Я пока там единственный. Мне в обед сейчас Сачтана Прабу помогает с Шьямприей. Последняя фраза из комментария Анандас Бабаджи Махараджа. The last phrase from the commentary of Anandas Babaji Maharaj. He's telling Vaishnavas, Gaudiya Vaishnavas, always absorb in the ocean of prema, love and exchange between Radha and Krishna. И последняя фраза, то, что мы недавно читали в комментарии на Анандас Бабаджи Махараджа, Гаудия Вайшнава все время погружены в океан любви, премы, любовного обмена Радхи и Кришны. Рады, рады. Чудесное, чудесное завершение чудесного зума. Beautiful ending of the beautiful Zoom. I'm grateful to all. Я благодарю всех, кто сегодня делился своим пониманием, своими чувствами. I'm very grateful for those who today who shared with us with your feelings and thoughts. Чем больше мы будем доверять себе, своей внутренней правде и делиться этой внутренней правдой с другими, тем легче и радостнее будет наш путь. And if we can trust our feelings, then our spiritual path will be more joyful. If we are able to trust and to be honest. Спасибо. Спасибо за активное участие. И мы продолжим читать этот стих. Мы не закончили его читать, мы продолжим через неделю. And thank you for today's Zoom, and we will continue to read this verse after 1 week.